как дела? Я и здесь. Ой, да, ой, да. Говорит, да что-то я не работать хочу. С улицы бежали, вышли погулять, дольше одевались, чем гуляли. Да, там начали топить какой-то непонятной гадостью. Не погуляли. Не получилось. В общем, да, хочется свежим воздухом подышать, но не дают. Так, в общем, я в один магазин съездил, второй магазин съездил. Сегодня воскресная закупка большая. Закончились у нас яйца. Яйца мы берем оптом. Да? Да что, я хочу туда, говорит, что ты мне это на руках держишь? Так, ну что, давай начнем. О, какой тяжелый. В атаку. Я расскажу чуть позже, что это. Не надо открывать, не надо. Это не детская еда, это дядям, тетям, как мы раньше говорили. Тетям, дядям. Тетям, дядям. Детям это нельзя. Никому нельзя, но иногда хочется. Ты? Вот я еще рыбы подпустил. Правильно. Хек-хупси. Хочется рыбки. Да. Будем готовить. Рис купили, будем готовить теперь рыбу. Но сегодня у нас другой немножко план на готовку. Что это? Это тоже дядям, тетям. Да? Сейчас я все расскажу. Объясните нам, что происходит. Что у нас тут происходит? В воскресенье утром, ну почти утром. О, школа скоро, значит, да? Школа скоро, до пюрешки. Если папа покупает колбаску, значит, да, скоро школа. О! Скоро школа. Скоро школа. Успокоительно. Это дело надо отметить. Так, в бухгалтерию. Да. Что, проверила сумму, да? Что, глаз алмаз? Уже Сбилась рука? Сбился. Ёлки-палки. Это пиво виновато. Папа увидел пиво. Так, а это еще разные вкусы такие. Папа накупает, да. Что такое? Арахисы. Арахис. Соленые. Так, нет, это давай не сильно мы так далеко не будем. Кто давно не отекал? Вот, давай вот это вот. О! Божечки, що це робиться? Васаби. Пивасик, это уже детям, да, это уже тебе, да, твое. Давай, еще. Что ты хотела рассказать? Говорит, Сейчас, потом подожди, расскажу. мы А мы еще делаем распаковку, да? Да. Николешка любит эти пюрешки. Она все любит, и фрукты любит, и пюрешки. Это в кухню зайти, как кот. Любит вот, Поесть. покушать. Ну, слава богу. Она так сегодня красиво завтракала, Валер. Уже практически не рассыпает все. Это чтоб мало не показала, чтоб не ехать. Не выворачивает. Рука у нее уже молодец. Так, Ирчик, здесь подожди. А, еще пюрешку, да, на всякий случай взял. Деткам, да. Пюрешку, до пюрешки. Так, здесь у нас еще яблочки. И мама, я купил тебе крупного лука. Ой, слушай, я аж забыла. А морковку купил мне? Морковку не купил. Ну, у нас там есть еще немножко, но надо будет завтра уже купить. Это мы пока убираем. Стоять. Стоять. А! Это. Рассказывай. Это. Что это у нас намечается? Маму провожать. Куда провожать? В последний путь? Уходит мама. Уходит от нас мама. Иногда мама уходит. Уходит. Это я купил, чтобы ее проводить. Мама уходит в аскезу. Но ее надо же хорошо провести в аскезу. Говорит, я не могу просто так уйти. Не получается, да. Не ответившись. Я попыталась, а оно не идется как-то. Да. Просто Она так. попыталась, но не ушла. Говорит, я хочу, чтобы вы меня проводили. А чтобы провести маму в аскезу, надо купить вот такое соленое. Чтобы утром встать, опухнуть вот так. Да, сказать все. Какого? Все. Меня нету, я ушла. Еще вот сверху еще закусить мороженое. Ого, это маме. все маме? Все, так. Обалдеть. Мне нравятся чеки, смотри, АТБ мелким шрифтом. Не, вот это Таврия, вот это АТБ. Что ты там рассказываешь, Николька? Рассказывай. О, молоко. О, молоко, правильно. С 3 буквами О. Еще давай. Молоко детям. Молоко детям, пиво. Маме пиво.
В общем, маму будем сегодня провожать. Мама уходит в запой, зажег. Вот так произойдет. Девочек, я купил... Так, выкидывай, Кулек, выкидывай все пустое. Выкидывай, зайка, выкидывай. Вот так. Молодец. Так, здесь курочка. Да. Ну, посмотришь, сколько надо блюда. Там Надо. бедрышки и ножки. То есть ты там это сделаешь. Все порежем, да, будет очень купил. вкусненько. И вот это что-то, вот это... И вот это... Что-то 1700, что-то, значит. Рука сбилась. Ну, я купил, не знаю, все по скидке. Даже чипсы по скидке. Что так дорого? Что дорого? Мороженое дорого. Наверное. Мороженое без скидки купил. Ё! Надо сдать за чек. Скажем, что невкусное. Хорошо. У нас сегодня мегаплан. Мы будем готовить. Аж выпрыгивает, ты понимаешь? Как оно набухло. Выпрыгивает аж бегом. Нагуд Это с у нас курочкой. нагуд будет сегодня с курочкой. Знаете. Сегодня у меня договор с детьми. С них чистый дом. С А нас, с с вами папой, вкусняшка. Шутай. Давай папу Тёму. Прячем все. Мама будет поваром сейчас. Время близится к обеду. Будем готовить обед, к которому мы готовились еще вчера. С вечера замочили нут. Я уже почистила морковь и лук. Нам нужен еще чесночок целенький. И курочка. Тут у нас бедрышки и гомилки. Бедрышки я сейчас еще порежу и буду обжаривать. Давно мы не ели такое блюдо. Решили приготовить такое воскресное блюдо, праздничное. Приступаем. Сейчас я порежу бедрышки и буду обжаривать. Приготовила вот такой большой казан, потому что у нас семья не маленькая и будет так удобнее. Перед жаркой я обсушила, чтобы не брызгало, но все равно брызгает. И обжарю до корочки на растительном масле. Курочка наша обжаривается. А пока она обжаривается, я уже натерла много морковки и большую луковицу нарезала. Все, курицу я обжарила, и сразу в этих выжарках я жарю лук и морковь пожарю. Вот зажарка. Пока обжаривается лук с морковкой, я сейчас буду добавлять специи. Специи любые ваши любимые. В моем случае это будут такие специи: соль, перец, у меня тут смесь перцев, сушеный чеснок, паприка, кориандр, куркума, чуть-чуть имбирь, мускатный орех и лавровый лист. Такой наборчик специй будет в моем блюде. Приправы я добавила. Сейчас добавлю еще немножко кипятка. И пускай протушится курочка минут 30. Все, как только закипела курица, я сразу же добавляю зажарку. И полчаса пускай хорошенько протомится. А еще моя рекомендация, если вы готовите нагуд, верблюжий горох, каждый называет его по-разному. Напишите, как вы называете вот этот горох. У нас нагуд называется. Я бы посоветовала добавить такую приправку, как тмин, кумин, тмин. Он антипук, потому что это блюдо такое. Кто-то может не переносить такой горох, бывает непереносимость. То вот эта палочка-выручалочка, антипук я его называю. Прошло полчаса, как варится наша курочка. Сейчас я пробую на соль и добавляю уже наш нагуд. Лишнюю воду я слила. Посолила так, чтобы был немножко солонее, чем нужно. И добавляю нагуд.
Водичку добавляйте столько, как вы любите. Если вы любите, чтобы было больше бульона, добавляйте больше. Если любите без бульона, добавляйте меньше. И в конце я добавляю вот одну чесночинку. Можно и больше чесночинок, но у меня одна. Все, под крышкой готовим до готовности. А так как у нас нагут я замочила еще с вечера, то он у нас приготовится очень быстро. Все, в доме чисто. Благодаря моим деткам любимым. Обед готовится. Так что ждем обед и будем кушать. Ну, а мне осталось еще разобрать стирку. И будем стирать целую неделю. Ну что, я уже попробовала. Добавила еще немножко соли, не хватило. И хочу добавить еще укропчик в конце за 5 минут до готовности. И можно кушать. Уже очень красивое блюдо, ароматное. Много курочки, много гороха этого. Ну, красота. Все. А теперь можно сказать, что наше блюдо готово. Сейчас подам на стол, и детки будут кайфовать. Смотрите, сколько получилось. Ну, на нашу семейку. Можно было бы гороха больше купить. Да, Валер? Посмотри. Мне кажется, что на нашу семью можно и больше делать. Тут почти килограмм. Это 800 грамм. Вот такая у нас красота получилась. Получается, нам немножко не хватило гороха. А много мяса получилось, а горошка все-таки на такую семью маловато. Детки, кушать. Давайте пробовать. Мне же интересно. Берите горчичку, открывайте с лучком. Можно макать. Специально подсушил. Да, он так подсушился. Можно вот так хлебушек. Марк, смотри. Вот так поставить. Он впитает бульончик. И вот очень вкусно. Ну что, дети, где вы? Вот так смотрят дети телевизор. Ваши дети тоже так смотрят телевизор? Оля. Оля, иди кушать. Иди зови Машу, Киру. Так, Валер, давай, ждем. Что ты скажешь? Как блюдо это? Вкусно. Вкусно? Дети, Марк, ты уже попробовал? Что скажешь? Вкусненько. Кира. О, у тебя такая прическа модная. Вкусно? Олечка, ты уже пробовал? Ням-ням? Или непонятно? Вкусный. Все, смачного, семья. Спасибо. Детки смотрят Аквамен. Детки-конфетки. А Николя уплетает курочку. Ням-ням. Вкусная курочка, да? Вот так мы проснулись и захотели покушать вкусную курочку. Мы так отдельно ей курочку дали, отдельно горошек этот нут. Никольке больше понравилась курочка. Ну, а горошек так, в прикуску. И фильм смотрим. Вот все дети. Будем сегодня зажигать камин и купаться. Завтра школа. Ура-ура-ура-ура-да. Ой, хоть на улице погода непогодная, вообще непогодная. Но у меня тут рассада растет. Сейчас покажу вам. Так, тут у меня лук-порей. Все лезет и лезет и лезет. Я уже открыла, уже пошел процесс. Я там вам обещала показать. Это у меня цветочки. Я их начеренковала, проращиваю. Поехали дальше. Тут у меня розмарин, который стоял в водичке, пустил корешки, растет. Розмарин ничем не нужно удобрять. Он растет, ну просто замечательно, как сорняк. Растет себе и растет. Поехали дальше. Тут у меня цветочки. Не помню какие, но цветочки. Ой, красивые. А это у меня уже взошли синие. Первая партия взошла. Тут у меня уже вторая всходит. И третья. Все. Баклажанчики
растут. Скоро будем их пикировать. Там еще у меня растут петунии, еще что-то. Сейчас пойдем посмотрим. А на этом окошке я посеяла петунию. Ого! Как быстро она взошла. Я в шоке. Посмотрите. Я ее просто присыпала как солью сверху. Ничем не присыпала и накрыла пленочкой. Все, и петунья есть. А это вообще забыла, что посадила. Ой-ой-ой. Что ж я посадила? Что-то посадила. Не помню. Ладно. А тут у меня базилик должен прорасти. Помните, в таких штучках непонятных? Ну, не знаю, посмотрим. Тут, кстати, очень тепло над батареей. Тут у нас котельня. И очень тепло. И всходит хорошо. А что ж я садила? Вот так. Насадила. Надо видео смотреть. Что я насадила? Баклажаны, что ли? Или что-то другое? Ой, забыла. Память моя девичья. Или старческая уже. Так, все, петунии я открываю. Им уже не нужна пленочка. Потом просто это дело растет и ждем первые листочки. Вот эти первые 2 листочка это семидольные, не настоящие листочки. Они из семян вылезли. Но как только появятся первые настоящие листочки, то уже можно смело пикировать каждую вот эту блоху, потому что это самые мелкие семена в мире, в отдельный стаканчик. Но я, конечно, не буду каждую в отдельный стаканчик. Я себе возьму, сколько мне надо, и перепикирую. А пока пускай растут петунии, и мы ждем настоящие листочки. И немножко проливаем. Красота! Вот такая петуния. Жизнь петунии зарождается. Кто ж мне напомнит, что я тут садила? Баклажаны, что ли? Вот же ж старость, не радость. Ладно. Потом поймем по листочкам. Все, дети поужинали. Кухня закрыта. До завтра. Ты что делаешь на кухне? Кухня закрыта. Кш-кш-кш-кш. Столовка закрыта. У нас после купания разжигается наш камин, буржуйка. Дети в пижамках. Вот еще одна вылезла. 1, 2, 3. Еще 2 не хватает. И вечная борьба за одеялко. Ну все, мы уже отдыхаем. И нас ждет с Валерой кое-что. Ночное, когда дети все уснут. Спать. Надо их пораньше положить. Часов 8. Ага. Да. Нет. Да. Нет. Я и там, я везде, я всегда.